Казав, все згоріло та тла. Боже в землю У нашому місті є вулиця Повстання. І кожний павлоградець знає, що тут під час війни підпільники із зброєю в руках вступили у відкритий бій з ворогом, щоб прискорити. Звільнення міста. Більшість з них загинула. Доля декількох чоловік, що дістали тяжкі поранення, невідома. Залишився в живих лише один повстанець Дмитро Васильович Кравченко. Сьогодні він на місці подій, що проходили тут 54 роки тому. А від горя. 1943 рік газета Правда від 24 лютого 43 року в статті Вітер з Дніпра писала В Павлограді Ми познайомились з секретарем партійної організації Садовніченко. Більше року він працював у глибокому підпіллі. Йому допомагали Караванченко, Прибер та інші. На вулицях Павлограда вони розклеювали написані від руки листівки. Увечері, 18 лютого, вперше відкрито зібрались комуністи міста, пом'янули теплими словами тих, хто не дожив до цього щасливого дня, загинув на шибениці або у фашистських застінках. Але перше звільнення Павлограда виявилось тимчасовим. Два дні ворожа авіація бомбила місто. 22 лютого німці знову увійшли в Павлоград. До остаточного звільнення залишалось ще сім довгих місяців. Положення на фронтах коливалось, і це повстання, цей бій, хоч і був приречений. Обставинами, що склались на поразку, показав велике прагнення павлоградців до свободи, до помсти за ті знущання і тортури, які вони пережили за роки окупації. Дмитро Васильович Кравченко єдиний і останній живий учасник і свідок збройного повстання у Павлограді. нам выпала счастливая случайность встретиться с единственным участником открытого боя, который произошел за четыре дня до освобождения города Павлограда нашими войсками. Я сам Павлоградец. Мое детство и юность прошли в Павлограде. Но юность прервала война и заставила срочно повзрослеть. В 1942 году, в, в июле месяце, я вступил в подполье. В Павлоградское. Павлоградское. Павлоградское подполье. Ну, выполнял разные поручения. Финалом этой, этого подполья у меня получился открытый бой с немцами за четыре дня до прихода наших войск, о чем мы сказали раньше. Случилось это так. 12 февраля 1943 -го года нас, человек 100, собрали вот здесь, на маслозаводе, в здании, внутри завода. Разбили нас по, этим самым, по подразделениям, по отделениям, это, сообщили, кто у нас командиры. И приказали на следующий день, к 12 часам дня, прибыть сюда, в он назывался раньше, ну на маслозавод. Помком, да. Придя сюда, меня наш командир Андрей Нестеренко и еще одного товарища заставил идти в проходную и дежурить, пропускать только своих, если что непредвиденное, сообщить. Пропускали мы по паролю кров за кровь. Ну, от дежурю полчаса, часов пол одиннадцатого, мы пошли в здание, которое внутри завода было. Метров сто от проходной туда, внутрь. Ну, немножко времени прошло, ну, там кто что и как много голоса и шум, закурили и так далее. А потом вдруг кто-то из наших как крикнет в окно, увидел, что немцы, идут немцы. А впереди немцев ведет наш товарищ, который сменил меня в проходной Козорог Коля. И они его ведут впереди себя. Отдали огонь, ну, один или два там упали, а остальные козорога за... схватили и за угол его, чтобы это, ну, при... При это приостановить это дело, чтобы всех их не прикончили. Угу. Ну, через некоторое время, ну через некоторое время они же, наверное, сообщили своим остальным. Тут это, итальянская часть была большая. Ну и были же, это уже ж за четыре дня до прихода наших, тут уже много было беспорядков. И оставались только тыловые немецкие части, комендатура, там, жандармерия, гестапо. В нашем краезнавчем музее Ми познайомились з уривком із мемуарів Маріо Карлоні, італійського полковника, який керував обороною Павлограда. Раптово з боку фабрики, розташованої в північно-східній частині міста, німецький патруль був підданий інтенсивному обстрілу, в результаті чого один солдат був убитий і троє поранено. Цей епізод співпав із звісткою. Про наявність навкруги міста численних танкових патрулів, а також російських моторизованих патрулів, що проникли в передмістя. Напевне, мова йшла про секретну акцію, узгоджену між регулярними частинами і місцевими елементами. Я наказав підполковнику Маріні терміново ліквідувати заколот що тлів на фабриці, де забарикадувались добре озброєні люди. Короче говоря, они потом это самое, подтянули своих, ну, свои войска, как говорят, и даже пушки были, пулеметы. А у вас какое а оружие? Несколько автоматов, в основном эти сам, винтовки 91 -го года, 1891 -го. Патроны и несколько гранат было, понимаете? Ну, завязался бой, а у меня Андрей Послал на второй этаж, на втором этаже был склад с этим, с патроны, там вот это, винтовки. Давай, говорит, неси несколько винтовок и патроны. Ну, не, не предвидели, что так будет. Конечно, у каждого была винтовка. И патронов несколько. Ну, а раз бой случился, надо подготовить больше. Ну, я несколько раз бегал на второй этаж, приносил вот это ж патроны, винтовки. А потом он говорит, давай на второй этаж. А в это время он послал Черкасского Ивана Карповича, а это Снежиричи товарищ. Он постарше, он уже в фронт прошел. Иди к нему, а там они, мол, вдвоем будешь третьим. Ну, я пошел, пополз уже, уже немцы везде и всюду, вот отсюда даже били. Снайперы, Нет, снайперы били. С крыши, да, вы говорили? С крыши, с крыши. И даже по второму этажу, потому что я когда пришел, прибыл на второй этаж, тоже пристроился к окну. Черкасский и его товарищ, ну, потом возле того окна я слева ну, били, немножко постреляли подходящие немцы. И оттуда что то услышали, что оттуда бьют. А потом вдруг этот товарищ его ой, как ойкнет, о, ой, гортанный какой-то это самый звук, издал и присел. Иван это, Черкасский говорит, что от гады, наверное, с, этого, с противоположного здания ну, по нему дали и убили смотри что с тобой такой снайпер наверное наверное на снайпер смотришь что с тобой такого не было ну после этого значит мы продолжали охотиться за немцами и через некоторое время снова топот оттуда это, от кожевенного завода топот смотрим а к нам бежит иван величко я пришел с Иваном Кузьменчиком и Величко таких Андрей перед ну, это перед началом боя послал в, это, в штаб, зачем-то не знаю. И получилось так, что Иван Кузьменко побежал по этим самым, по конспиративным квартирам начальству искать, чтобы наверное, оказать же нам помощь какую-то. А Ивана Величко послал сюда, давай бей в компу. Но ну, он пробежал, не добежал до нас метров 3-4, как? по нем тоже, ах, это вдарил кто-то, uh -huh. и он тоже вот так хх, и капут. С кем был Андрей Нестеренко? Он же у вас командиром был? Не вы, делали. вы его по каким-то качествам выбрали командиром? Не, мы не выбирали. Нам подпольный горком дал его. Подпольный горком, Конечно. да? Подпольный... А кто возглавлял подпольный горком? Подпольный горком возглавлял Кан... Караванченко Андрей Павлович. Вот. улица его именем названа в районе третьей школы, да. В бою они не все погибли здесь, на маслозаводе, они да? Погибли все, остался я и два человека тяжело раненых взяли плен, немцы в плен. Куда они делись, неизвестно. И тогда был еще... А кто они? Я даже не знаю их. Дело в том, что у нас из Межиричи были, из хуторов были, городяне были. Так что мы мало друг друга знаем. Я человек 12, по-моему, или 13. Знаю, а остальных я не знаю. В общем, весь Павлоградский район выступил на защиту своего города, да? Весь Павлоградский район, и прили это, город и прилегающие деревни, вот эти хутора. А как же продолжался бой? Ну, все время, значит, стрелянина, автоматы, пулеметы. Мы заняты были на втором этаже. На первом этаже вдруг тебе, это самое, артиллерия, пушки начали бить по нас. Мы спрятались за второй простенок, и так как мы в Торце были, на, на нас, до на нас на снаряды не, не, доставали. Они посередине били здание, и потом это, пушки прекратили бить. Иван Черкасский говорит, слушай, живым не сдаемся, будем давать попробуй каравин пристроить это, к виску, чтобы, если немцы заскочат на второй этаж, чтобы уничтожить себя, так как там был на, на низу шум. Ну, после этого немножко времени прошло, снова под, это, на возобновилось. И так продолжалось до десяти. Вечером нас зажгли сток соломы, вот это здесь. Светло было как днем. А кто зажег? Немцы, а, немцы, не чтобы было видно, да. Ну, когда уже не в моготу, с второго этажа падают, уже прогорело это, потолок в нескольких местах. Начали падать, рваться патроны, и немцы бросали зажигалки какие-то, и дым страшно едкий, ну, выкуривать нас любыми путями. Тогда Андрей Несеренко сказал Прокупу Задору, а мы уже, часть нас уже аж в полуподвал, в, котельную, а остальные там держали оборону. Прокупа Задорожного, давай выскакивай, и чтобы по тебе били немцы, и как-то мы можем спасти хоть кто-нибудь, отвлекай. Сколько Прокопу лет было? Прокоп был года 23-го, вот так. Он постарше был. Он по -по -по подбросили его через окно полуподвальное, выбросили. Несколько метров пробежал, упал. Андрей подумал, что он убит. И меня тогда вытолкали. Я выбросили, я встаю. Хотел бежать, а Прокоп ложись. Я понял, что он жив, остался. Я говорю, как только прекратят бить, бежим, бежим в разные стороны. И а ночь лунная, светлая, все видно, как днем. Ну и когда прекратили бить по нас, мы побежали. Он сюда вот побежал, а я вот туда, на эти, на дома, левее кожевенного завода. Я бегу и на него смотрю, что он будет делать. Ну, бегу и бегу, а потом слышу что-то меня это защемело. Ну, понял, что ранен. На него смотрю, он падает, я тоже падаю. Упал, лежу, по мне бьют, а меня не задевают пули. Значит, я понял, что я, наверное, в какой-то упадине или что-то в лощине, что пули вот так, впереди, сзади, шипят в снегу, а меня не задевают. Но я лежу без всякого, не шевелясь. Ну, сколько там метров, несколько минут прошло. И они, наверное, поняли, что я убит. Перенесли огонь дальше. А я тем временем, значит, пополз. Пополз. Снова увидели, что я это, ну, живой и переполз. Точка переползла. Снова начали бить. Я тоже за это лег. Ну, а там были эти самые... Там только начал строиться поселок, и были то эти, ну, какие-то рытвины, вот такие, глыны еще вот это по-украински говорят, понимаете, и как-то я не знаю, что меня это спасло, что снова меня не, не засыпали. Они пере, это, перенесли угон дальше, и я мгновенно, значит, вскочил и побежал, и добежал до этого до домика, там сарай, я схода спрятался за сарай. А вот это у завода, там шум, крейки, ну тоже что-то такое. Немцы или я не знаю, может оттуда как-то что-то делали. Ну я не теряю времени, взял и побежал на это самое, на гнездку, речушка там, угу. на гнездку и на хутора Мы заинтересовались, что знают современные павлоградцы, Про цю героїчну сторінку свого міста. Що ви знаєте? Про збройне повстання в лютому 43-го року. Патріоти Павлограда, серед них багато комуністів, комсомольців, підняли повстання проти фашистських окупантів. Це повстання, єдине повстання, про яке згадувалось в історії великої багатотомній історії Великої Вітчизняної війни. Це одне єдине повстання по всьому радянському окупованій території Радянського Союзу в місті. Це повстання зазнало поразки, переважаючи сили противника. Но Павлоград був звільнений тоді, потім знову німці зайняли Павлоград і вже вдруге його звільнили 18 вересня, вересня 43. -го. Я ж кажу, по розмовам знаю, що було таке повстання. Наші місцеві тут було підпілля, в лісі тут було підпілля. Працювала в редакції газети, була підпільна газета, випускалася. Вірші тут писали проти німці, листівки розкидали, був такий тут шуть Микола, який дуже багато зробив для підпілля. А от це я чула, читала, і від знайомих чула. А щоб про саме повстання, я майже нічого не знаю. А чому? Не чула. Не чула писать мало про повстание. Как писали, богато в прессе высказали, мы писали больше. Все время приезжаю, не забываю. И очень рад, что я родился, что у меня юность здесь прошла. И Павлоград для меня тоже родной город. Несмотря на то, что 45 лет прошло, как я не в Павлограде. Им это связано, что именно город Павлоград, Павлоградское подполье поднялось на борьбу с немцами. Даже Хрущев в своем докладе после войны однажды говорил, что наибольшее организованное подполье было в областях там, Днепропетровской, Сумской и в городах, областные города назвал там Одесса, Харьков, а город не областного подчинения, только Павлоград и Горловка. Но известно, что Горлок аж был большой шахтерский город, да, да, да. а Павлоград маленький, там 38 тысяч населения было. Но он, павлоградцы, это народ, ну как бы по традиции в них, из поколения в поколение передавалось патриотизм, настоящий патриотизм. Смелость. Смелость, да. да. Неравнодушие к окружающим. Они не могли терпеть эту оккупацию, этот... Новый порядок, но и орден, как немцы внедряют. И казацкая кровь, наверное, ж, тоже сыграла свою роль. А вообще Павлоград же начинался с Матвеевки, а Матвеевка да. это лихой казак какой-то был, да, это... Матвей, да. хижняк, да, Матвей, да, Матвей хижняк. хижняк. Вот смотрите, это же не только в 43-м году было, а в 17 году было что до сотни этих подпольщиков как-то под видом едущих крестьян на рынок проникли в город, а в городе это, партизаны проникли, а в городе подполье было организовано хорошо, и австро это германские войска, они человек до двух тысяч разгромили и заняли город, что-то. А в восемнадцатом году, это в семнадцатом, в восемнадцатом много партизанских отрядов было вокруг города. И в городе тоже подполье. Ну а почему в 1942-43 тоже активно было? Потому что в Павлоград же последние годы, ну вот этот, 55-й завод, военный, арт-полигон, это же много было сюда направлено людей прогрессивных и рабочие кадры, и ТРовцы И они, ну. Якби как бы, змішавшись з населенням города, теж способствовали тому патріотичним настроєнням, кнів равнодушію. І більш більш високої сузнательності точно. Все більше часу віддаляє нас від тих героїчних подій. Все менше залишається в строю ветеранів, тих, хто захистив нашу батьківщину від ворога. Шануй мужних цих людей, памятай моих подвых. Кто сказал, что земля умерла? Нет, она затаилась на время материнства не взять у земли, не дня как не вычерпать моря. Кто поверил, что землю сожгли? Нет, она почернела от горя, как разрезы траншеи легли. И воронки, как раны, сияют Обнаженные нервы земли Неземное страдание знают Она вынесет все, переждет Не записывай землю коллеги Кто сказал, что земля не поет Что она замолчала навеки Кто сказал, что земля умерла нет, она затаила на время. Вже коли цей теленарес пройшов ефір, 17 лютого ми стали свідками вшанування пам'яті героїв-підпільників, які полягли у нерівному бою з ворогом на вулиці Піщані. тепер повстання, хай не згасає вічний вогонь і у наших серцях.